Крискет. Сегодня будет обзор на площадке. Я уже тут на качельке. Так, ребят, ну пошлите покажем, что тут есть. Вообще качели. Ребят. Пытаемся сесть, ребят. Можно, ну, тут, конечно, не очень, но я просто ногами могу покататься и все. И все, больше ничего интересного. И все, я накаталась. Так, ребят, что тут есть? Тут лабиринт есть. Послушайте, проходить. Спойлер, я в прибрежке. Проходим, ребят. Давайте в эти дырки. Ну, проходим. Проходим. Прошли. Да, вот, пошлите подниматься. Тут еще горка есть. Хотя нет, ребят, мы не пойдем в это. Пошлите в другую штуку. Точнее, катаемся одна. Можно так сказать. Этой штуки какая-то прикольненькая. Идем на другую, потому что там пытаемся залезть. Сели и катаемся. Ну что-то меня колбасит, ну типа не очень. Эта штука не очень. Так, ребят, что нам тут еще есть? Ничего интересного, пошлите другой смотреть что-нибудь. Площадку, потому что тут уже все посмотрели. А тут есть серый волк, человек. С этим волком. Все красиво. Так, что тут еще есть? Еще есть такая вот ма. Ой, это, я не помню, это красная шапочка. Вот. Такая вот красивая. Так, что тут еще есть? Ребят, пошлите. Тут есть какие-то качели. Пошлите на качели. Вот. Вот такой вот. Такие качели. А что еще? А тут зазеленый. Ну, вообще-то для маленьких. Так, что-то у нас. Ничего интересного. Ребята, я карету нашла. Посмотрите. Как? Все, тайная база у нас, ребят. Можно в окна посмотреть. В окна ничего нету. А вот тут тоже. Так, ребята. Выходим, что тут есть. Что тут еще есть? Это. Нет, я, короче, не остановлюсь, пока я не заберусь. У меня что-то получает. Мне что-то... Вот так вот. Это последняя штука, и буду с вами прощаться. Так, ребят, тут есть такая вот штучка и вот такая. Пошлите сначала с этой. Ой, пол это лава. Какая-то тут горочка. Покатаемся. Что-то вообще не горка, а не знаю что. Поэтому это ужас просто. Ужас. На другую горку заняли. И всем спасибо. Всем котикам пока. А с вами была я, Крискет.